Почему мой ребенок выглядит как инопланетный пришелец? Просто мы так лечим начало кашля и только что вылезший герпес. Смотрите, этот луч света – это витамин D высокой дозы в виде ультрафиолета. Буквально за 10 минут останавливает бронхит. Не верится? Так вот и в нашем платном садике не верят. Как мы за 3 года ни разу не пропустили посещение. В общем, облучаем 10 минут на грудь и 10 минут на спинку. Чтобы ребенок не бузил, ставлю ему мультики и вперед. Растишка-малышка вас конфеткой угощает, забирайте себе. Что это за чудо-прибор? Выложил у себя в телеграм-канале. Все явки, пароли, кому нужно, там оставляю, ссылка в шапке профиля. Вообще, эта штука очень иммунитет поднимает. У меня что первый, что второй ни разу в жизни в больнице не лежали, но и уколы мы им тоже не ставили. Просто я вовремя начинаю лечение. Всем здоровья!